Друзья, всем привет, с вами Лада, и в этом видео я покажу одну посылочку с Алиэкспресс, которую я очень долго ждала. На самом деле не надеялась, что она дойдет ко мне до Нового года, но я безумно рада, что это все-таки произошло, потому что Почта России в последнее время уж очень сильно чудит. А сейчас вы видите процесс ее распаковки, пришла она в отличном состоянии, хорошо запакованная, продавец очень об этом позаботился, все вот запаковано в пузырчатую пленку, все как надо. Кстати, мне очень нравится распаковывать новые вещички, а вам? Напишите в комментариях, кто тоже такой же, как и я. Ну и вот, наконец, эти два товара, которые были в посылочке, как вы уже догадались или увидели из названия, или из кусочка распаковки, это палитра для красок, в моем случае это будет палитра для акварели. Ну и давайте же по порядку посмотрим, как эти палитры выглядят. Это две разных палитры. Первая вот такая вот, белая, запакована в такой шуршащий полиэтиленовый пакетик. И я, кстати, не вижу никаких внешних повреждений, что меня, конечно, очень радует. Здесь она вот таким вот образом открывается. И скажу, что пластик не хлипкий, что мне очень нравится. И открывается она, конечно, немного со скрипом. Ну, так. Но, тем не менее, все прочно сделано, как я вижу на первый взгляд. Здесь вот такие вот ячейки для красок. В моем случае, для чего я покупала эту палитру, сюда я хотела положить кюветки. У меня есть кюветки от белых ночей, которые не поместились в основной набор, или тут есть еще те цвета, которые повторяются. Я тут и в запасик еще что-то покупала. Давайте посмотрим сейчас, как они, хорошо ли сюда помещаются. Ну, в принципе, да, хорошо. Вот смотрите, да. Отлично. Отлично помещаются. Единственное, что, конечно, их очень легко достать. Мне кажется, что если перевернуть, все это будет выпадать. Но можно зафиксировать на какой-нибудь, может, двусторонний скотч, как-то так, не знаю, придумаем. Если все это закрываться будет, то закрывается без проблем, кстати. Поэтому можно из этой палитры делать и второй основной набор кюветок белых ночей. Кстати, можно сюда и выдавливать также краску из тюбиков, но посмотрим, в общем. Кстати, здесь есть вот такое вот отделение, куда можно поставить, кстати, те кюветки, которые не войдут сюда, либо, как я видела в отзывах на Алиэкспресс, люди сюда кладут кисточки, и тоже все очень даже интересно, компактно становится. Вот, здесь есть вот такие вот разделы, где можно мешать краски. Посмотрим, как эта палитра будет себя вести в действии, например, при смешивании красок, как этот пластик будет вести себя. Но, тем не менее, вот мне, по крайней мере, сейчас очень нравится эта палитра. Посмотрим, как она будет в деле. И следующая палитра, следующую палитру я ждала очень-очень сильно. Это на самом деле практически очень похоже на оригинальную палитру от Midgello, вот если я не ошибаюсь, конечно. Давайте посмотрим, как она выглядит. О, да, это на самом деле моя мечта, просто я спала и видела, что эта палитра ко мне приедет, а все потому, что у меня тут появился набор немецкой акварели Шминки в тюбиках, и мне ее просто некуда выдавливать, и, в общем, я заказала вот такую палитру с ячейками именно для моей акварельки дорогой. Так, давайте откроем, посмотрим. Здесь есть, я уже вижу, вот такой вот подносик. Я так понимаю, здесь можно мешать цвета. Его можно брать и мыть совершенно спокойно, что, кстати, мне очень-очень нравится. И вот сами отделения с ячейками. Здесь сколько? Здесь 18 отделений на 18 цветов. Вот покажу мою акварельную палитру от Шминки. Да, это оригинальные красочки. Единственное, что мне очень не нравится эта палитра по компактности. Вроде бы она покомпактна. Тут еще, кстати, был подносик, который закрывался, но я его удалила, потому что мне он совсем не нравился. Такая палитра для меня оказалась очень неудобной в плане использования, как-то она мне не прижилась, не очень мне нравится здесь смешивать цвета, как-то мало места, но мне выбирать не приходилось, это был подарок, поэтому
Как-то так. И я себе приобрела новый вариант палитры. Здесь очень много места для смешивания цветов, и все цвета будут на виду у меня выдавлены из тюбиков. В общем, прям идеальный для меня вариант. Сама палитра закрывается достаточно крепко, прочно, что мне очень нравится. И в поездку можно куда-нибудь в путешествие ее взять и не бояться, что она откроется. Единственное, что меня смущает, вот этот подносик, который, как вы увидели, очень легко достается из этого отделения. Он ничем тут не закреплен, хотя, может быть, так и должно быть. Вот кто знает, напишите, пожалуйста. Мне, может быть, мне не стоит об этом расстраиваться. Сейчас хочу выдавить цвета сюда в ячейки и посмотреть уже на практике, как на этой палитре смешиваются цвета. Сейчас хочу посмотреть на качество этой палитры, как цвета на ней смешиваются. Возьму немного красненького. Ну, я уже вижу, что краска на ней скатывается. Хотя, мне кажется, это нормальное явление для пластика. И возьму немного изумрудного. Все-таки это не оригинальная палитра, а ее копия, поэтому считаю это нормальным. Кстати, также себя ведет и палитра от белых ночей. Я уже к ней привыкла и, в принципе, не считаю это большим минусом. Смешивается все отлично. Единственное, что немного скатывается краска, но, как я уже сказала, мне пойдет. И сейчас хочу посмотреть, как очищается эта палитра от краски. Остаются ли на ней следы? Обычно на палитре остаются следы после некоторых красок, но в принципе следов нет. Кстати, сейчас хочу протестировать это синей краской. После синей обычно следы остаются. Немного ультрамарина не помешает. Краски вообще просто потрясающие, я от них в восторге. Это оригинальные краски, немецкие шминки. Давайте посмотрим сейчас. Ну, смотрите, следов никаких нет. Мне это очень-очень нравится, конечно. Что-то камера фокус никак не может поймать. А теперь давайте потестируем ту палитру, которая с ячейками у нас для кюветок. Итак, 2 кюветочки сюда. Давайте посмотрим, как эта палитра будет себя вести при смешении цветов. Ну, здесь краска тоже скатывается, но я скажу, что по ощущениям это более дешевый пластик, чем та палитра. И немного зелененького. Ну да, это более дешевый пластик, но тем не менее здесь можно смешивать цвета. Очень хорошо для походных условий, вообще идеальный вариант. В принципе, я эту палитру заказывала именно для этих целей. Потому что дома можно использовать и другие более качественные палитры для смешения цветов. А вот, например, в походы самое то, я считаю. Выводы, которые я могу сделать, следующие. Мне эти палитры очень понравились. Я безумно рада, что они наконец-то до меня дошли. С точки зрения практичности и удобства, эти палитры как раз по мне.
Например, здесь очень удобное расположение самих ячеек, куда входят кюветки от белых ночей. Это просто главный плюс этой палитры. Здесь есть отделение, куда, кстати, можно кисточку положить. Насчет самой палитры, вот где смешиваются цвета, спорный вопрос, потому что это менее качественный пластик, но тем не менее для походных условий самое то. Я ее буду с удовольствием использовать. И все, кстати, прочно закрывается, вообще классно. А вот эту палитру я очень долго ждала, и, конечно, она мне сильно понравилась. Здесь все цвета на виду. Кстати, какие-то ячейки я пропустила, потому что буду докупать дополнительные цвета. Здесь очень много места для того, чтобы смешивались цвета. И все очень даже качественно сделано, здесь более качественный пластик, мне такой вариант очень нравится. Ну и ссылочки на магазин с Алиэкспресс, где я приобрела эти палитры, я обязательно оставляю в описании под видео, так что заглядывайте туда, кому интересно. Спасибо за то, что посмотрели это видео, я надеюсь, что что-то полезное вы для себя узнали. Ставьте большие пальчики вверх, если вам это видео понравилось, и желаю вам вдохновения, увидимся очень скоро в следующих видео и трансляциях, пока-пока!